Сьогодні, мабуть, немає жодної людини, яка б не робила косметичні або медичні процедури, покликані на покращення зовнішнього вигляду. Чи завжди це справа спеціалістів та чи можна доглядати за своїм організмом так, аби завжди виглядати гарно та неповторно, продовжить дієтолог-нутриціолог Дмитро Колісніченко? В цьому фрагменті хотілося б поділитися деякими рекомендаціями вот конкретно волос, конкретно зубов, конкретно ногтей. То тобто, есть, от вони насамкінець близькі, от ці вот структури. нам. И здесь в первую очередь, конечно, я бы хотел отметить работу кишечника. Да, почему работу кишечника? Потому что он отвечает за усвоение питательных веществ. То есть если мы не доели, о а чем мы можем не доедать? Можем не доедать белка. И это, кстати говоря, наиболее распространенный дефицит, который приводит к ухудшению состояния этих структур. Почему? Х хотя бы потому, что белок в нашем организме, он как транспорт. Это вагончики, в которые садятся микроэлементы, и он их доставляет куда нужно. Нет белка, нет вагончиков, гуляют все микроэлементы по нашему организму и никуда они не знают, куда им пристать. Второй момент, он не менее важный, на мой взгляд, это все-таки щитовидная железа. То есть мы живем в таком регионе, где есть дефицит по йоду, где много вопросов по работе щитовидной железы. И в этом разрезе я хочу сказать, что действительно целый ряд вот девушек, женщин обращается, когда начинают появляться проблемы вот с облысением, вот, то нужно обратить внимание на щитовидную железу. То есть ее нужно нормализовать, работу щитовидной железы, дать организму витамины, антиоксиданты, возможно, не хватает кремния с кальцием. И тогда все хорошо, то есть тогда организм восстанавливается, он себя чувствует классно, ему хорошо, то есть мы о нем позаботились. Я всегда акцентирую, опять-таки, на, на то, э, что коже нужно для того, чтобы себя хорошо чувствовать. Коже нужно, мы уже говорили о воде. То есть это самое доступное средство для молодости. Если если организм напитан водой, тогда э, кожа не может быть сухой. То есть она будет, ну как бы увлажнение происходит изнутри. То есть не крема, которые наносятся в первую очередь увлажняет а именно то, что изнутри. Понятно, что ну, роль кремов тоже совсем исключать нельзя, но изнутри. Вот и второй момент: э, наша кожа это все-таки коллагеновые, эластиновые волокна, это белок. То есть соответственно при дефиците белка можно пытаться наносить средства, дорогостоящие достаточно сверху кожи, но они все равно не будут хорошо всасываться, впитываться, только потому что организм нужно изнутри накормить, и он тогда снаружи построит все, что вам нужно.